Були місто, і ми місто не, не знає, там, воювати, не воювати, а ми за свою частину воювали. Ну так, в юридичному плані. я даже по дальшему, раз он и отмовляется от Меня не интересует, да там, э, э, кто там председатель правления. Иванов, Петров, Сидоров. Меня не интересует, кто там э, арендует сейчас, на данный момент. Меня не интересуют все эти перипетии. За ОПТМ это, Теха, там э, теплоэнерго или еще что-то. Меня не интересуют хозяйственные вопросы. Меня интересуют или интересы города, или интересы избирателей. Больше что ну, меня интересует. Ну, еще одно питание. Интересы города. Незавершенка, ми вклали 2,5 мільйони незавершені очисні споруди. Нас давила санстанція станція вести, ввести. Там залишилось наладочні роботи провести. Ви думаєте, що? Зараз прикрили справками санстанції, що не потрібні ці очисні споруди. Тоже депутатів, будь ласка, це ж місто загрязнення середовища. Розслідуйте це питання. Є мене реєстрація в ДТІ, що незавершене будівництво. Я, я думаю, что все-таки Я об этом не разговаривал, Я сначала разговор Я не хотел это все сейчас вот, вот таким вот да образом вы и А то, что сейчас действительно очистные сооружения не работают, это к вам, чтобы вы четко понимали. Каким образом закрывается этот вопрос? Это же такой вопрос. Там вы, угольный пола, все эти стоки идут тут все. Мы знаем, что штатные санкции были нарахованы, суммы так и сказал, Пичи, что я изучаю миллиона. вопрос, и изучал этот вопрос, то я его изучал. А это уже экология, это наши дети и так далее. Вот оно, не завершенка, оно и стоит не с Какого года? Не-не-не, то вид поведения. Не завершенка стоит между Будувалищем в 2009 году. В 2000 году. Два з половиною мільйони коштів. І ще майно лежить там. Не майно оборудування. Не, не майно оборудування те, що предназначене для водоексплуатації. Там треба вести в експлуатацію станції. І використовувати для чистки сточних вод. Значить, по суті вопрос. Рішення зараз буде прийняти, для кого б... немає. У меня есть предложение. Ну, вот есть представитель теплоэнергии. Вы можете подготовить официальную документацию. Включено в тариф, не включено. И ответ на запрос. Почему? Если вы считаете, что договор составлен неправильно, там ссылайтесь на договор или что. А дальше право суда. Не вы решать. И к Василию Ивановичу. Василий Иванович. Вы можете дать справку разъяснения, какое коммунальное майну, а какое майну принадлежало, то есть разделение, само разделение, что а трубы принадлежат тоже организации. Это можно как-то сделать? Я працюю начальник майно майна 2005 року і мав причетність до підписання, до підписання всіх актів приймання передачі. І тоді, коли було повернуто із суми теплосервісу все майно номінування, перелік, всього, всього-всього, ніхто нічого не заявляв. Це по-перше. По-друге, я ці розмови від Надежди Єграпини е, е, слышу вже на 7 лет, але документів я ніяких не бачив. Поэтому сегодня я считаю преждевременно делать какие-то выводы. Давайте разберемся. Ну, ну, что там пачка документов. Так, я там еще раз, раз сказал. Над... Какие документы? Василий? Ну, нет. я же не знаю, какие, же, какие там Значит, документы. Чтобы Вы четко нет. понимаете. Я даже сверху Василий Иванович. Василий А по поводу... Не, а по поводу... Это чисто по-человечески. А по поводу того, что если у нас звучит в протоколе... Э Щодо законності використання, то я вам повинен е, сказати, що все використовується суми теплоенерго законно. В липні 2005 року рішення сесії був затверджений цілісний майновий комплекс, створений цілісний майновий комплекс. І у вересні міська рада доручила міському голові підписати договір оренди між суми теплоенерго і міською радою. Ніхто їх не оспорював, вони є дійсні і чинні на цей момент. Термін дії договору 10 років до 2015 року. Так мені каже, вони також не оспорюють. І і, вони, вони, можуть... вони хочуть тільки отримати свою оренду плату. Я вони не знаю, спорювали... я не бачив договору оренди між ПТМ і суми тепла. Якби вони отримали оренду плату, ніхто б нічого не оспорював. Я думаю, что, я, я, думаю, что, наверное, так вот это правильный сам, сам, по себе подход. Но я сейчас предлагаю комиссии принять мудрое решение. Отложить этот вопрос. Поручить начальнику управления коммунального майна Сумской и Минской Рады Щербаку Василию Ивановичу разобраться с этой документацией, Значит, сделать четко, четко, вот так вот, Распределение, что, где, чье находится. Значит, э, э, так как сегодня тут на начальник юридического отдела э, теплоэнерго, то э, я прошу вас, вы не технолог, вы э, даже, ну, как сказать, э, не экономист, вы не можете разобраться в тарифах, извините меня, юридическое образование это не позволяет. Да. Значит, поэтому поручить э, теплоэнерго расчеты тарифа предоставить не, на, не сам расчет тарифа, нам не нужно, а составляющие расчета тарифа, входит ли это имущество, входит ли это имущество в тариф, начисляется ли на него амортизационные отчисления. И в каком это размере? В каком это размере? Вот. Вам, Надежда Евграфовна, значит, вы это будете, кто-либо будет, это представитель от ПТМ, что-то предоставить документацию на это имущество. Вот не, не вот это, вот Талмуды все те, которые это сами. Мы не будем рассматривать это всего. Не будет никто из, из комиссии вот все это перечитывать. Если это все перечитывать, голова вот такая будет, потому что там судов, сколько у вас там судов было? Много. Ну много, я знаю. Вот. Нас не касается ваши суды. Ваши суды это хозяйственный спор между двумя суб субъектами предпринимательской деятельности. Это вы доказываете в суде. Нам нужно то, что насколько в сумме или э, каким-то другим образом пострадало э, население города от применения вот, э, или использования вашего имущества в таком отношении. Поэтому, э, уважаемые Уважаемые члены комиссии, значит, вы поняли саму мою мысль? Или нет? Вот теперь я прошу проголосовать за то, чтобы перенести. Да, пожалуйста. Есть еще у меня предложение, все-таки раз такое дело, и складовую тарифа тоже. Так я же об этом сказал уже. Я же об этом дарил. Составляющие тарифы. Составляющие тарифа я сказал. Да, и вопрос у меня еще такой. Я мартизацию, значит, Да. Ну, то само собой, да. Вопрос такой, сколько Теплоэнерго платит городу арендную плату сейчас, за корректирование. Ну, это нужно посмотреть договоры. Да, аренды. То есть, вы, вы не скажете, да? Ну я этим занимаюсь. Ну, если Тем можно... Это, она меняется Правильно задал Сталин. Вопрос. У вас есть по аренде претензии к вам, что вы не платите. Вот сколько вы платите городу, и, мы, вот допустим, все. если там составляющая вот этой проектной платы. Ну, чтобы вот за чтоб, что я вот Почему я говорю, что вот по вот этому, Василий Иванович правильно сказал, если видно документов, оно закон. А разбираться надо не в этом. Вопрос тут город не получается. О, вот наконец-то теперь все стало ясно. А можно вообще? Ну, подтверждение, шла у вас прямая передача а люди? есть, а переписаны. Крім того, Василь Іванович, я підходила до вас, ви сказали, що складне питання, ви розглядати його не будете. Я зверталась до документами, і дійсно воно складне. Так ви так і скажіть, що я зверталася до фонду майна. Як будь-подальшому, теж зверталася. І не ті податки, що там публікація шкріблять мільйон шістьсот виділи городу, А нам майже не 000 000, 8 мільйонів, всіх вісім мільйонів, скільки підрахування пішло в місто громаді. Будь ласка, подарунки забирайте, мы Я прошу за мое предложение проголосовать и перенести. Давайте сейчас договоримся, на какой удобный э, срок для того, чтобы рассмотреть этот вопрос. И надо подготовиться Василию Ивановичу как управлению коммунального майна. Надо подготовиться Надежде Иваровней как представителя за ОПТМ или акционеров за ОПТМ. И нужно подготовиться к Так, так. когда месяц я думаю. Да это документы. когда а, ну, я свои... эти документы. Ему свои надо вот. Ну, он и их передавал в аренду, и кепер, Значит, э, Сколько? Предложение 30, месяц, 20, да? да? Предложение месяц. Значит, э, кто за такое предложение? Значит, давайте посмотрим, что у нас там по числам на следующий месяц. Сегодня у это нас 18, 30. 18. 30. Да. Нет, нет. С 11 -го года, 21 ну, это не обязательно вы должны быть, вы как юрист должны быть, если вас э, как бы уполномочит ваше э, руководство, вы должны быть, а если вас не уполномочит, кто-то должен быть из руководителей теплоэнергии, это такое дело, кто, -то, кто, -то, кто -то сможет ответить на хозяйственные вопросы, а не на вопросы юридические. Надежда Яковлевна, давайте мы, я же говорю, мы проголосуем, это сейчас комиссия. Давайте. Я знаю, комиссия, я Все. Значит, Света, э... что у нас там по следующему месяцу? 14-21, вторник. Вторник 14-21. Ну, я предлагаю на 14 да. Если 14-й это вторник, то это у нас комиссия по майну, я не смогу. Нет, это а, у нас каждый тут. В, в какое время? С 14 на Ну, у нас 11. 11. А. -а, -а. Вопрос а о Ты записала? Да. Ну вот и пожалуйста. Будем уже другой час. Так что мы запрещен, да? прошу Тиранович, поставить на голосование. Еще раз сформулирую mm -hmm. полностью. Значит, задать питание. Управление информационно-аналитической работой. Э, информацию нет. про Надати інформацію. Надати інформацію про виробника, тобто це координати, хто, назва повна, контактні телефони, вартість цього обладнання і програмного забезпечення, чи є у виробника ліцензія на розроблення цього, такого програмного забезпечення, чи є сертифікат на цю продукцію і відповідне програмне забезпечення. Копія сертифіката має бути. Також документація користувача. И э, кто проводит установление, наладку и пуск этого обладнания из с таким программным обеспечением? Значит, я э, поставлю вопрос на голосование, в принципе, и сам за него проголосую, тебе даю информацию. Если бы вот, не было вот, ответа на этот вопрос, уже прокуратура давно уже тут бы этот самый. Так что кто за, прошу проголосовать. Иди на голосование. Там, там уже э, не просто так, а уже тут крыша Вопрос срывало, надо не так ставить. Вопрос надо ставить просто дополнительную наладку, обладание. А нет, ну это уже другое. Так, ребята, спасибо всем за работу и правда на 200%. Нет, ну понятно. Тут э, даже вопроса нет. Я, если бы кто-то из вас был, дай бог, конечно, э, начальником управления, начальником управления, у него постоянно дергали по 3, по 4, по 5 человек, которые ну, как бы... Ну, понимаете, он должен быть на работе, а его нет. Тут, э, этот самый. я считаю, что за этот вопрос нужно проголосовать. Полемика может быть разная. Нам нужно получить правовую оценку, он больше ничего не просит. А то уже пусть готовят да, в судах, там и так далее. Сложный вопрос. Ну, я понимаю. Я понимаю. А Но тут э, я, например, как бы совершенно не понимаю суть вопроса поставленного коллегой, потому что идея благая, нет, и нормальная, Сергей Иванович. Ну, просто нормальная... так, как она сейчас у нас реализуется в силу отдельных нюансов. Ну, это это второй вопрос. Но мы, ну как бы понимаете, ну ставить вопрос. А правовой... Я тебя прошу, да, ну да правовая оценка даже не да, значит, да, что мы да. обращаемся, допустим, в прокуратуру или даса. Мы к, к управлению, юридическому управлению обращаемся. Ничего да. тут такого Мимо. в принципе нет. Даст она заключение, что это правомерно, значит, будет правомерно. Не даст. Значит, или любое, какое она заключение, даст. Мы приведем до да, а уже они между собой пусть разбираются сами, как хотят. Ну, понимаете, в чем суть вопроса. Рада будет сейчас или комиссия депутатская противостоять работе, грубо говоря, исполнительной органной. Ничего мы себя не противопоставляем. Есть, есть поставлена задача наладить работу Снапа То, что сейчас, на сегодняшний момент эта работа не налаживается, это другой вопрос. Но причем тут права оценка решению, которое принято в других городах еще как бы есть тоже функционирует центр надания административных послуг, и это ж не мы приняли первые и это как бы не наша инициатива. И, ты прекрасно понимаешь и очень э, больше может быть чем, э, даже мы все тут вместе взяты, ты понимаешь, в чем тут сама э, суть? Сама, я не, очень не, хорошо понимаю, в чем тут суть. Ну, вот, Потому как бы ну и э, э, тут как бы, знаешь, подменять одно понятие другим, других, тогда давайте уберем все э, управления с их функциональными обязанностями, делегированными обязанностями, там, полномочиями и так далее. То есть пусть работает одно. Что-то такое вот. Так не бывает. То есть они или сильно много на себя натягивают, или... Ну, не в этом ну так, в этом вопросе. В этом. Вы, поэтому... И в вопросе, а, что да. никто не хочет идти туда и работать, потому что лучше, чтобы люди пришли к конкретному человеку. Вот в чем вопрос Иванович. Ну, я это тоже понимаю. Ну вот, я, вот это, и тоже все. я это тоже понимаю. Я, ну давайте, так, чтобы мы не затягивали ни себе. Да. Все-таки это э, нейтральное обращение. То есть э, давайте его принимать, и пусть э, правовую оценку делать юридическое э, управление. Кто за, Просу, пожалуйста, что против, а против? Ты против? Я против. Ты хорошо. разу что, там... Все, вот все, все равно, как